Дорогие друзья, всем привет! С нами находится полузащитник одесского черноморца Артем Черний. Артем, пожалуйста, прокомментируй вчерашний матч против туркменской команды под названием Махал. Скажи, как вообще прошел этот матч? Матч прошел, в принципе, если брать всю игру э, с, с нашим доминированием, но по окончании счет не в нашу пользу. Но по игре, можно сказать, э, много положительных моментов было в атаке. Очень много создавали моментов, к сожалению, не смогли их реализовать. Это хорошо то, что они появляются и, в принципе, вчера они с легкостью появлялись. Много интересных комбинаций было. Но атаковали, атаковали и получили, сделали то есть, две ошибки в обороне и соперник нас сразу наказал. Ну а так, в принципе, сегодня-завтра будем разбирать уже более конкретно игру и уже тренерский штаб там будет указывать какие были ошибки в атаке в обороне в общем в игре в целом скажи пожалуйста не получилось ли так что вы немного недооценили команду все-таки в их пользу говорит то что они серебряные призеры своей страны да это что в команде играет четыре или пять человек за сборную все-таки говорит в их пользу я схожу от себя я не знал эту команду не смотрел там ну, мало вообще информации о ней у меня не было. Поэтому за себя сказать, что недооценка какая-то, я, я, не могу. Да и ребята вроде, никакой недооценки не было. Все ну, старались максимально выложиться, на все, показать все свои возможности. Ну, уже по результату, уже как получилось, так получилось. Скажи, пожалуйста, что по поводу новых тактических формаций? Ангел Черенков говорит, что вы пробуете новые. Скажи, расскажи, пожалуйста, больше. Мы играли вчера полностью всю игру играли те, со схемой 3-5-2, а первую игру мы один тайм играли с этой схемой. Ну и в принципе на тренировках стараемся ее как-то наигрывать, там всякие комбинации, взаимодействия. <coughs> По именно тактической схеме сказать, она довольно-таки интересная, сейчас начинают ее очень многие команды практиковать, она более атакующего плана. В принципе, Всегда при этой схеме 5-6 человек в атакующей стадии всегда находится постоянно. И поэтому мне эта схема нравится. И вчера также это по игре показало то, что раньше у нас не было так много людей в атаке. Вчера и моменты были, и ну, то, что не забили, это такое. Но все равно эту схему надо наигрывать во всех линиях, и в обороне, и в атаке, и в полузащите. Очень много мелочей, которые надо, которым надо уделить внимание. Ну и думаю, эта схема в чемпионате нам поможет.